Короче, пиздос. Жопа! Смотрите, фильтр жопа. Вот едьте со своей машиной к тем мастерам Да, нахрен. 90 тысяч без замены фильтра. Ебанулись. Ну, надо хотя бы Нет слов, пацаны. 30-40 тысяч Коробку надо разбрасывать теперь. с машиной. Да. Да подожди, куда ты пошел? Пацаны, короче, сняли фильтр с машины, с коробки. Сами видите. Короче, попандос реально тут. Клиенты приехали в шоке. Сейчас я вам вид снизу покажу, пацаны. Сейчас я слезу сюда. Значит, фильтрец стоит вот там вот. Короче, машина гудит. Ни хрена ехать не хочет. Так что, пацаны, ставьте на мотоциклы, коробки, автомат. Жопа! Так что ты думаешь, какое твое мнение? Пацаны, короче, ставьте коробки, автомат. Тагил рулит. Какой автомат? Это автомат. А, это робот, это вообще робот, коробка робот. Ну все, до новых встреч. Новая машина. Да. Да, Тесла рулит. Лучше бензин. Сделаем пуск двигателя. Сейчас все увидите, как у нас идет масло. Давай, Гриша, заводи. О, масло идет большим напором. Видите, да? О, гудит. Ну и сопутствующие звуки всякие. О, кстати, гидравлика перестала гудеть, Гриш. Снятие коробки. Какой коробки? Колесико. Чтобы снять коробку на хотя бы колесико. Наставочку. Твою. Потом кувалдочку. Без кувалдочки тут походу не... Сука. Хорошо. Эти мотористы нахрен колеса поприкручивали. Ну, просто... Да. Никогда так не шла. Ну, пацаны, приезжайте со своими мечами, срезайте нахрен. Балансируешь? Пошло. О! Все. 2 дня перекура. Реня бухая, Макдональдс. Все, Макдональдс, день О, рождения. пора диски менять. Смотри, завиднее. Коробку снимать 5-минутное дело. Да. А как это говорит? А за день сделаете? Сделаем. А за 2 сделаем. А за неделю? Ну, если постараться, а за месяц справитесь? Нет, тут надо подумать. Это проблема. Ну что, Юрчик, снял коробочку. Ты просил видос, пожалуйста, смотри, свежа. Вот она, лежит. Нервово мне гадина вытрепала столько. 3 дня разбирал все. Просто капец. Ну все, лови весточку. Сейчас вырву. Как ее ставить, я буду даже не понимать. Все, на месте. Вот такая. Так, ну что, скрываю диск сцепления. Самое, что первое движет перед коробкой. Значит, смотрим внимательно. Так, что мы видим? Значит, смотрите. Первое, пластмасски. Все разломаны. Видите, да? Короче, это все должно было быть целое.
вот это вот такая более-менее деталь живая. Все должны были быть в таком состоянии. Они вот все разломанные. Все. Понятно, да? Даже пятачки и то отрывались. Ну, короче, это первое вскрытие. Так что пока ничего утешительного. Готовьте, ребята, бабло! Все, давайте. Ставьте мне пипеточку. Родионович Бородач. Простить и понять. Я так пошел другим путем. Оно ж не хочет ничего крутиться. Я предлагаю его. Сейчас я ее Сколько мы людей опросили. Профессор Мориарти, а есть ли у вас план? Да? Какой проход? Задний? То есть жидкость вот отсюда идет по этому каналу. И здесь. Бляха-муха, слышишь, попробуй определи на этом месте. Пацаны, Тагил рулит! Надо пойти. Что мы там будем делать? Думать? Шарик, подожди, упал шарик. Шарик идет. Вот он шарик, это запчасть. Вот. Пособираем продукты. Это запчасть, да. Ну, хорошая машина стоит, неплохо стоит. Так что на всю машину. Выключи, все пропало. Это уже 200 тысяч 70-я серия. Короче, привет, комрады. Открутил невероятную резьбу гаечку. Вы не поверите, гайка с левой резьбой. Плюс мастика, чтобы она не откручена. Это писец, это невыносимо. Информации в интернете нет, ночь не спала. Ребята, папандос. Пацанам рассказывай, скажут, они каждый день разбирают. Ребята, идите сюда, смотрите следующее. Прикол, фильтр вот этот, который стоит в двигателе. Это еще же не все, что поставить. Это сейчас надо снять вот это масляный насос, открутить. Он же сюда не вставляется. Ребята, это папандос. Это опять все разобрать надо.
Это все надо разобрать, ребята. Короче, ребята, простите и поймите меня. Все, магнитики, все посмотрел, все, вот магнитик еще, вот есть магнитик. Все, ребята, тут пиздец. Это автомат, это полный пипец. Подтяжка снимай. Работа кипит, блядь. Стоят сзади, блядь, никто не поможет. Так, блядь, не хватит. Пидорасы, пошли нахуй! Это сразу нельзя было так сделать, да? Сделай, что порой. Запивать шесть. А кто их добивал? Она сама входит. Нет, ты проверь. А вот эти, посмотри, слушай, не подходят. Кто так строит? Просто смотрю, убрано. Вот оно как! Так.